вас. С вами Роман Храпов, и я вас приглашаю на первую международную онлайн-конференцию по недвижимости. Есть мнение, что на эту конференцию стоит идти и новичкам, и опытным риэлторам. Я не разделяю эту позицию. Я считаю, что на эту конференцию нужно приходить подготовленным риэлтором. То есть тем брокерам, агентам, риэлторам, менеджерам, называйте как хотите, которые уже сегодня, прямо сейчас, варятся вот в этом риэлторском бизнесе, занимаются своей риэлторской деятельностью. Посмотрите на список спикеров. Что вы видите? Вы видите, что практически все из представленных ведущих на этой онлайн-конференции являются практиками. То есть теми людьми, которые ежедневно работают на рынке недвижимости. У кого, как не у них, учиться передовым фишкам, передовым методам по работе с клиентами, чтобы заключать больше договоров, закрывать сделки как можно быстрее, получать больше комиссионных и, самое главное, получать еще и рекомендации от своих клиентов. Именно последней частью мы будем заниматься на вебинаре, который называется «Танец с клиентами. Как продавать услуги по рекомендациям». Мы будем говорить, обсуждать и вырабатывать основные принципы, что нужно, можно, стоит и не стоит делать, говорить вместе с клиентом, для того, чтобы получать рекомендации на любом этапе работы. Приходите на первую онлайн-конференцию, впитывайте в себя новые знания, быстро применяйте на практике и, самое главное, получайте легко измеримый и понятный для вас результат. Увидимся на конференции. Пока-пока.